Скажите, пожалуйста, зачем так и был? Объясните еще раз, пожалуйста. Объясните ситуацию, потом милиция, мы звонили, милиция придет. Объясните, зачем это был? Я не даю вам. Нет, мы сейчас были здесь 9 часов, здесь регистрация, здесь был пробки, да, вот здесь. Вы говорите, что мы как будто все. Регистрацию делали, Юси? 5 минут. Регистрацию делали. Багаж принимали, оплатили багаж? Сколько багажа оплатили? 3,5, 3,600. 3,470. 3,450 оплатили багаж. И сказали, все нормально. Они ушли, они сказали, вы опоздали. Опоздание здесь был, да? И здесь был пробки, правильно? Объясните, пожалуйста, что сейчас нам делать? Возврат делайте деньги, что нам делать сейчас? Вы сделали такую ситуацию для нас. Своей вине даете нам, да? Вот и говорим, что нам решать? Мы здесь не хотим скандалировать или мы хотим возврат денег. Сзади, девушка сзади. Мне нужно измерить чемодан линейкой, потому что он вроде бы вмещается, но сказали, что... Калькулятор у нас стоит. Ну я понимаю, но он вмещается. Если он сверху торчит, то соответственно... Если багаж здесь gelmiyor. Должен торчать или сверху. Hemen возврат edeyim, багаж buradadır. Багаж buradadır. Багаж buradadır. Девушка, вот видите, они не хотят нам обслуживать. Вот это видите, вот в данный момент они не хотят нас обслуживать. Они сделали, что мои родственники опоздали, багажи принимали, деньги платили, все нормально. Они не хотят наши проблемы решать. Вы видите, вот этот сотрудник и там девушка, не хотите мои проблемы решать. Я говорю, как можем решать? Они должны улететь в Азербайджан. Как можем? Помогите, пожалуйста. Сделайте, как это будет? Сделайте, пусть летит, они тоже сегодня. Сегодня важно, сегодня тоже больной человек есть. Я вам еще раз объясняю. Во-первых, вы не предупредили. Нет, это я должен делать, это страховка. Потому что все меня все посылают здесь, меня никто не слышит. Умер, там Баку, Азербайджан, отец. Объясните, пожалуйста, вы меня поможете? Вы Нет. меня не предупредили, что снимаете. Вы мне поможете? Скажите, да я закрою. Вы мне поможете по поводу ситуации? Что надо улететь сегодня, можете? Билет покупаете и летите. Зачем повтор билет покупать? Где мои билеты наши? Если тариф позволяет, поменяйте по месту приобретения. А как это уточнить? Где вы билет покупаете? Вы здесь да купили, да? Здесь вы не могли купить. Здесь Онлайн купили. Ну, соответственно, онлайн и меняете, если ваш тариф позволяет это сделать. Вот. Это посадочный талон. У тебя билет где? Это дали, это а где билеты? Это электронный. Вытащи мне билет. Где вы покупали? Онлайн покупали мы. Ну как это мы онлайн покупаем? Да, это Делаете обмес. Здесь они не делают? Билеты, все операции с билетами. Только по месту приобретения. Нет, сейчас они, может быть... Вот сейчас мы опоздали. Вы слышите меня, что я говорю? А вы говорите, здесь покупайте новый билет. Я говорю, как можно тарифы поменять и По оплатить? месту приобретения, если тариф позволяет. Ну сколько раз вы уже сказали? Можно здесь кассовый аппарат обратить? Они, Я может... не знаю, потому что я не касса. Билеты менять. А вы, подождите, пожалуйста. А я вас еще вопрос даю. Мы опоздали за ваши, вот этот компанию, за компанию безответственность мы опоздали. Мои братья опоздали. Опоздали, ничего. Мы хотим решать вопросы. Как мы можем решать? Я же вам объясняю, как. Онлайн. Можно мне помогите, пожалуйста? Помогите, пожалуйста. А я к чему не могу помогать? Мы хотим оплачивать. А сейчас я покупать буду, потом скажу, опоздали. Мои деньги будут прилететь в вашу компанию. А должен решать, мы хотим решать. Скандал не делаем же. Я вам объясняю. Вы ответственность. Закончите с вами разговаривать. Вы меня не слушаете. Скажите, присоедините нам к сотрудникам. Пожалуйста. Я сотрудник. Я говорю, да помогите нам еще решать этот вопрос. Я вам говорю, вы меня не слышите. Это можно, когда вы деньги половина, да? Я не продаю билеты, ребята. Ты закажи. Я не решаю цены. А кто решает? Юсип,